Здравствуйте, друзья! С вами Хякинин Михаил. Очень часто к нам обращаются заказчики с просьбой отремонтировать, починить, оштукатурить или отделать свою старую, построенную уже печь. Не всегда удается, конечно, выполнить все эти работы, но в большинстве случаев нам удается решить эти вопросы. По данному объекту мы также произвели и отделку, ремонт, чистку и облицовку. Давайте посмотрим на нашу работу. В прошлом году к нам обратился заказчик с просьбой приехать, посмотреть его конструкцию и подумать, что бы можно было сделать с уже построенным печью и камином. Сейчас мы вам покажем, что было до. Приехав на объект, мы долго обсуждали с заказчиком варианты отделки, технические решения. Так как камин был открытый и был сложен неправильно, часть дыма из очага выходила в помещение. В открытый камин было решено установить максимальную дверку со стеклом. Для установки данной дверки нам пришлось изготовить своеобразную такую раму, чтобы выполнить надежное крепление. Камин мы облицевали искусственным камнем. На полочке установили гранит. Произвели ремонт топочной части, так как были значительные разрушения. Сейчас мы посмотрим на отопительно-варочную печь. По варочной плите был произведен ремонт топочной части. Заново надежно заменили топочную дверку с помощью дополнительной рамки. Печь облицевали плиткой на жаростойкий клей. Произвели чистку каналов печи. Облицевали тепловой щиток также керамической плиткой.
Наши заказчики регулярно пользуются и варочной плитой, и камином. Очень довольны произведенной нашей работой и оставили отзыв на сайте. Вы можете его прочитать.